Поставьте лайк и подпишитесь на канал, если вам понравится мой контент. О чем сегодня хотели бы пообщаться? Задавайте вопросы, что-то обсудим с вами. Ну легко, давайте обсудим украинскую агрессию. Давайте ее обсудим, давайте. Какие у вас есть вопросы по этой теме? Украинскую агрессию Украина не совершала. Нету такого понятия, как... а, когда провела гено. Собственным народом И развязала гражданскую войну На юго-востоке Украины Ой, слушайте, живу в Краматорске Хочу понять, а какую это войну Против меня устроила Украина Украинский народ а Меня вас не интересует Краматорске Я говорю конкретику И на юго-востоке Это Донецк Харцизск, Шахтерск Иловайск. Я Дэ... буду... Секундочку, не перебивайте Я понимаю, что вам неудобно Хорошо. Это Ясиноватая Это Горловка А то, что вы Коллаборанты в Краматорске там появились И то не все За всех не скажу Так что давайте мы разберем события Как же она не развязывала Агрессию Когда на Донбассе Три котла было Где украинских военно а, а в пятнадцатом году, году да, в Донецке, да, Донецке у нас даже паразвено на... делали. Ну начнем тогда. Живу я на юго-востоке Украины. Да Донецкая я знаю, что ты Мою щ... я Андрей, знаю. Если ты хочешь нормально общаться, привыкай, не нужно перебивать. Вот. Живу я на Донбассе, город Краматорск, юго-восток Украины. Вот. Пришли ко мне в четырнадцатом году в апреле в город, граждане Российской Федерации. Ко мне в Краматорск пришел бабай со своим подразделением, а в соседний Славянск, это 18 километров от нашего города, пришли также граждане Российской Федерации, Геркин Стрелков, Игорек такой, вот. После чего началась война, вот. Начали уничтожать те, которые зашли в наши города, которые начали заниматься оккупацией. Антитер... Я закончу, закончу и будете говорить Антитер операцию начали в Донецкой, Луганской и Харьковской областях. В Харковской области она длилась лишь одну неделю. Там всех террористов задержать. в Донецкой и Луганской области Российская Федерация побоялась оставить и продолжала их снабжать разным видом воров. Я закончил. Смотрите, я набросал столько вентилятор, потому что собрал. Во-первых, говорить о каких-то людях граждан России, Китая, Америки, мы, мы с тобой не говорили. Мы, мы говорили, говорили об том, что 7 апреля сама Турчинов объявил об антитеррористической операции и послал войска на юго-восток Донбасса, где проливалась граждан Украины. А по поводу того, что ты мне сейчас будешь рассказывать, Стрелков, Мелков, я тебя Просто-напросто могу рассказать за Крачинского, за Музычка, за Бутусова. И поверь, тебе опять будет неудобно, как эти украинские боевики. Молдаван, россиян, чеченцев, русских. Поэтому я еще не договорил. Мы договорились друг друга слушать. Только ты не сливайся. Так вот, факт остается фактом. Турчинов развязал войну на укра юго-востоке Украины и делал геннадий собственного народа. Зачем ты уходишь? А теперь продолжаем ту тему, которую вы начали. Антитеррористическая операция началась 13 апреля, после того, как официально этот документ был подписан. Началось это из-за того, что убили офицера службы безопасности Украины на блокпосте в городе Славянск. 12 числа. До 13 числа не было никаких боевых действий. Все Российской Федерации с оружие... зашли в город Славянск, Краматорск, начали все грабить. Вот. Начали люди Начали брать штурмом здания полиции, здания СБУ, где воровали оружие. Вот, и лишь после того, как только был первый выстрел и первый удар, началась антитеррористическая операция. И официальный документ гласит, что он... она началась эта операция 13 числа. Вопрос вам следующий: зачем вы ври... утверждаете? Нет, что... нет. Стоп. Я, Заток, по... вопрос, мы перейдем к следующему перебиваю. вопросу. Нет, мы. Но давай это... закроем ты этот вопрос, раз... потому Правильно. что ты наврал. И сейчас сейчас Ты будешь мне на не... Давай, закроем мы этот перебиваю. вопрос. Еще раз давай закроем я этот вопрос. Давай закроем этот вопрос. Я от этой темы не ухожу. Давай закроем Еще этот раз вопрос. Я говорю, я от этой темы не ухожу. Я вопрос задаю зачем вы. Ври... Что то началось 7 апреля объясняю. Официально началось с того дня, когда не подписали, а с того дня, когда объявили. Потому что самозван Турчинов на каком основании 7 апреля тогда объявлял об начале и собрании штабов и всех войск антитеррористической операции. У тебя такой номер методички вашей не проходит со мной. Дело в том, что подписать вы могли 31 декабря через год. Это ни о чем не говорит. Говорит о том, когда было объявлено. А объявлено было по телевидению украинскому 7 апреля. Это первое. Второе. Террористы. Давай я тебя опять вмакну, но... Ни Киевский суд ни ГАГский суд не признали ДНР, ЛНР террористическими операциями, организациями, то есть. А также они не признали Россию страной агрессии. Вот понимаешь, как я тебя с твоим же деревом... Поэтому не надо выкручиваться, как... И просто скажи, было объявление Турчинова 7 апреля по телевидению об АТО или нет? Отвечаю вам на вопрос. Во-первых, на ваш вброс, что кто-то кого-то там я, узнавал. я задал ты... вопрос. Ответ на вопрос. Был вброса. Было ли обращение? Рот, что, рот, что? И я отвечаю тебе на твои два утверждения с вопросом. Первый вопрос это по поводу Я щось став зараз переключиться. Ну, ну, давай. Я жду. Ладно, поки діда немає, я не знаю, чи він з'явиться, чи ні. Терно ніяку організацію не визнавали, тобто Денери і Єлинери, і Україна ніколи її не пробувала визнавати, тому що якби вона її визнала, то вона, в принципі, визнала б існування таких суб'єктів, як ДНР, Ленери. Через те визнавали Гіркіна, стрілкова бабая, моторолу і всіх інших. Це все знаходиться на офіційному сайті е, Міністерства внутрішніх справ. Зараз я вам кожному покажу. Покажу да, служба безпеки України, особа, яка переховується від е, органів досудового розслідування. Картинка, до речі, на жаль, не, не грузиться, але це ладно. Місце зникнення Донецька область, перше січень люди бер... квітня, ігор Гіркін. Е, прізвища російської Гіркін, там тудим-цидим туди, чоловіча. І вся стаття. Беремо любу статтю, по якій його розшукують. Стаття 3 258. Створення групи. Все. Наступні, я не буду шукати, де показувати вам статті, тому що вже в принципі по цій статті зрозуміло кого розшукували. А чому общаєтесь? економіка. Ого. Що хочете обсудити? Куди? Краматорськ. Украина еще, да? Как была, так и есть, так и будет. Ну, правда, Не надо так уж быть уверенно. Всякое бывает. Ну, слушайте, я не уверен, что россияне дойдут. Они Нет, вот. возле часового яра стоят там третий год. У -у -у. Освободители. У -у -у. Ну, заказывать не надо, да? Так, что, потому, что... Задавайте вопросы обсудим с вами что-то. Что вас интересует? Вы довольны руководством Украины? Во внешней политике доволен. Привлекают дополнительную помощь для нашей армии, чтобы она уничтожила. внутренней политике это те дела, которые обсуждаются с украинцами. Где-то согласен, а где-то не согласен. Угу. Считаете, ответственность есть у этого руководства за то, что вот сейчас происходит? А, мое правительство не начинало специальную операцию. Вся ответственность будет лежать на правительстве Российской Федерации и российскому народу. Как это не начинало? Как это не начинало Вот так вот. Не было указа ну, от президента Украины о том, что мы начинаем СВО на территории Донецкой, Луганской, там, Белгородской области или Воронежской. Нет, смотрите, от вашего президента было, что он не собирается выполнять Минские соглашения. Он не Помните, он нет. ржал на это, не на встрече? Не говорил. Не говорил? Нет. Но зачем вы обманываете? Давайте, вы давайте так? посмотрим. Давайте. Да, да, что да. мне вписать? Давайте я сейчас открою. Зеленский не собирается выполнять минские соглашения. За... Так. Пункты ему там не нравились. Так, а помните, смеялся он так. Сейчас это... я открою, открою. Да-да, смеялся на это на встрече, помните, да. смерки, Алан, ой, с Меркель, Макроном и Путиным. помните, когда Путин говорил, надо выполнять минские а ну, да, соглашения, смеялся. Помните? Тішечки зменшилась кількість пострілів і напруги. Ніхто не говорить, що зняти зняті всі питання. Ні, але тим не менш, тим не менш, на міські подруги домовилися про режим припинення вогню. Знов таки ніхто не говорить, що немає поранених і чи немає повністю, немає загиблих. На жаль, на жаль, такі випадки є. Але ми точно бачимо, що цей градус його теж знижено, і це дуже важливо, тому що хтось про це домовляється. То есть, здесь цены, и 24 на 7 працюет, и за никто не «дякую», скажет «дякую», скажет «дякую» и батьки, и... Долго там это еще будет? Ну, вот это полностью интервью, 4 минуты, еще осталось две. Две минуты еще будет отвечать на этот один вопрос. Нет, вы же хотите, вы же утверждаете, что он сказал, что он не будет выполнять. Он да, сказал, сказал, сказал. слушаем. А что он сейчас сказал? Я, я просто не, не понимаю, что он говорит. Слушаем, слушаем. Он сказал, я не он, понимаю. Он, он сказал, что не... Минские соглашения не идеальны, но мы продолжаем над ними работать. Где он сказал, что он отказался? А ну, ну давайте. Давайте. Я давайте. Там. Главное, назовите мне дату интервью. Вот я нашел дату, нашел интервью, а вот вы сейчас назовете мне дату и интервью, где он заявил, что не будет выполнять. Или Украина отказалась выполнять. Мне не нужно какой-то там текст и так далее, интервью, где он говорит это. Я его нашел. Дату назовите мне. Вот интервью Зеленского о причинах отказа. Дата, выполнена. дата. Дата. Сейчас. Да, тут видео с носи. Ну. Вы можете назвать дату интервью? Нет, это не то, что я сказал. Не то я понял, понял. Сейчас, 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 сейчас. Нет, это просто тут. Это прикол. Сейчас. Ну. <працювання> Бачите, як працює російська контора, От коли вони спілкуються на якісь теми і пробують якісь тези пропадувати висловлювати в розмові, і коли ти перевіряєш ці факти, а я знаю, про яке він казав інтерв'ю, інтерв'ю було записане Зеленським ну, разом він виступав з Борисом Джонсоном, це було 1 лютого 2022 року і. Зеленський сказав, мінські угоди не ідеальні, але це має працювати. От, він не казав про те, що Україна відмовляється. І росіяни це досить добре знають, але є російське, один, російське одне відео, де вони включили суфльора от, на фоні. І суфльор на, на фоні каже, що Україна відмовляється виконувати мінські домовленості. А от щодо оригіналу ми побачили, як російська пропо е, реагує. Откуда родом, і где живу? Где сейчас находитесь? Город Краматорск, Донецкая область. Я в Кубани, город Новороссийск. Понял, понял. О чем общаетесь? Да вы знаете, сейчас американцев, ну, с американцев, на Азербайджане, но живет в Америке. Про искусственный интеллект разговаривали. Как развивается искусственный интеллект на Украине? Так и называется искусственный интеллект. Ну да, и. Ну, в чем в чем вопрос? Я же задал вопрос. Ну, вы задали вопрос, как называется в Украине искусственный интеллект? Я, вам Я говорю, как развивается. А, как развивается искусственный интеллект. В да, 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 да. Слушайте, в зависимости от промышленности в военной сфере развивается. Ну, типа, там, на дроны устанавливают разные программы, которые, там, автоматически выбирают цель mm. и... То есть, даже не нужно, там, пилотом управлять... А как в гражданской тип... жизни? Слушайте, в гражданской жизни? Uh -huh. Чем я так в течение дня пользуюсь? Uh -huh. В искусственном интеллекте... Ну, как в гражданской жизни? Смотрите... Ну, например... Я это понимаю. самое. Я... Ну, у нас да, в России, подождите, я потом ну... перебью Я вот э, все коммуналки там, все эти самые налоги я оплачиваю телефона. Я даже не выходя из дома. Так это не искусствен... такой... это не искусственный интеллект. А что это? Это цифровизация называется. Это когда мир переходит с бумаги на интернет оплату. То есть там я могу то же самое сделать через телефон. Мне не нужны там права в Украине, потому что это у меня есть все в телефоне. Мне не нужно там брать выписку о несудимости, идти в какую-то там в полицию или куда там ходит. Я это могу сделать с телефона. У меня загранпаспорт в телефоне. Но это не искусственный... организация. Государственная... А это кто обрабатывает в буду? Украинская государственная организация по названию МДИА. А, то есть искусственный интеллект там не существует? Там так, сидят люди и печатают, да? Причем здесь искусственный интеллект? Это а цифровизация кто? называется. Это когда а -а -а. переходят с бумажки на электронные там в электронный кабинет. Да нет, это цифровая, это у нас искусственный еще... интеллект. Смотрите, это искусственный лабуда. интеллект. Вот это искусственный интеллект. Погода в Варшаве. Во, а? Я могу нажать на кнопочку задать любой вопрос. Там, погода там, как, как мне туда доехать и так далее. Это искусственный интеллект? Это искусственный интеллект. Чат. Ну, это, или... знаете, на уровне до поток, давай. А вот именно вот я сижу, мне высчитывает вся лабуда, и я только отправляю деньги и все. Это не называется. Так это и в Украине есть, это не искусственный интеллект. Искусственный а интеллект – это программа, которая, которая сама развивается. То есть она, например, вот есть там, у вас Алиса, например, есть, да? Вы ей задаете вопрос. Она запрограммирована так, чтобы отвечать. Но она развивается в разговоре с вами, потому что она слышит новые команды, обрабатывает их автоматически и предподает новые ответы. Ну то есть я, смотрите, говорю, Алиса, оплати мои налоги. И она оплачивает. Это нормально? Нормально. А это, это искусственный? Это вот, искусственный интеллект? Вот это можно сказать, что да, искусственный интеллект. А, мы ну, все-таки мы добились этого. Ну, я не слышал, Раздували чтобы... Я не слышал, чтобы у Алисы ваши были такие полномочия. Ну, это вы зря не слышали. Ладно, я тоже такого не слышал. Не буду спорить. У меня все в телефоне есть. Я с собой... Не знаю, паспорт никогда с собой не беру, страховку не беру. Я могу э, поменять номера даже в телефоне, на автомобиле. Они мне придут вот домой. Вы, мне не вы нужно не ехать. Вот, верите? Вот сейчас врать не надо. Что врать не надо? Ну да вот, чтобы номера поменять. Мне не нужно идти в полицию, или мрао у нас называется, и менять номера. Я захожу в ну это тоже же самое МРАО называется день? до сих пор. Да вот вы я, верите? Я только от первого от вас это слышу. Так вы можете загуглить, посмотреть. Да зачем я гуглить? Я так же общаюсь с людьми, как и с тобой сейчас общаюсь. Так за... ну, спросите следующего человека. Можно ли через приложение ДИЯ, это государственное приложение, мой личный кабинет, поменять номерной знак? Или зарегистрировать автомобиль еще можно? То, что у вас хорошо, этого нету, хорошо. это не означает, что у нас нету. Не-не-не, я спрошу, без проблем. Вообще без проблем. А ну подождите, я еще посмотрю, можно ли продать автомобиль. Э, можно ли продать автомобиль через ДИЯ? <как> купли и продажи автомобиль FD работает с 19 декабря 2023 года. Вот полгода назад еще внедрили так, что мы можем через приложение продавать или покупать автомобили. Это знаете, как работает? Это вы как? находите на любом сайте тачку вот, и покупаете ее через свои данные. Вот эта программа, она подтягивает полностью все данные. Не нужно идти переоформлять автомобиль и так далее. У нас через телефон мы покупаем, нам приводят. Или же идем и забираем там на любую площадку, где они продаются. Хорошо, я услышал вас. А у вас, а у вас в России смешно. еще такого нельзя? Ну, вам смешно, слушайте. На самом деле... Да, смешно. На самом деле вам смешно... А я пытаюсь понять, почему люди смеются, если в одном государстве этого нет, а в другом есть. Не, подожди, подожди, подожди. А покупать бэушный автомобиль или новый автомобиль? Можно и новый купить, почему только бэушный? Не, новый у нас-то можно купить, а вот бэушный, мне интересно, как бы купить. Смотрите, вы заходите... Смотрите. У вас есть РИА Новости, например, слушайте. Ой, не РИА Новости, это Автория есть. Есть у вас Автория? Нету, а ну, может есть, я не знаю. Как площадка у вас У нас называется... как он этот... Авито есть во Авито не где можно купить? У вас автомобиль? То есть пос посмотреть список э, автомобилей, которые второго Авито там без разницы, все что угодно. Пускай будет берем Но, нужно, площадку. Я площадку. Вот смотрите, ага. у, нас в, у нас в Украине автория есть. Я захожу, смотрю, ну, выбираю тот автомобиль, который мне который мне э, нравится. Если я не да, хочу, да, да, у меня нет да. желания ехать и смотреть, он в порядке или нет, я его покупаю. Покупаю и сразу uh -huh. оформляю через личный кабинет все данные. А, и приезжает непонятно что, да? Вы когда приезжаете смотреть на автомобиль, вы уверены, что он целый, невредимый, что там пробег не скрутили и так далее? То есть пробег это второй вопрос. Ну целый это можно. Я вам говорю да, о есть. том, что мне не нужно оформлять в полиции документы. Да, думаю, на сейчас что-то вот говорите? А, ну в полиции оформлять документы или купить автомобиль? Это две разные вещи. Я что покупаю, вы мне лучше задумитесь, а? Я вы будете слепой покупать автомобиль? Вот стоит на фотографии автомобиль, Правильно. который был сфотографирован в салоне, но на самом деле вам приехало непонятно что. Что вы дальше делаете? Вопрос же ж не в том, какой автомобиль вы едете. Да приедет. в чем? В да вы задаете ты, вопрос. У нас в России такая же лабуда тоже есть. Вы здесь. задаете вопрос. На Авито. Ты оплачиваешь, тебе привозят. но ты оху... Когда Бей. тебе привозите то, что там было на фотографии, и что делать с За этим? Вопрос а? ваш был, не в том, в каком состоянии автомобиль. Да не надо мне в уши дуть, пожалуйста. Еще раз вам говорю: ваш вопрос стоялся не в том, в каком состоянии автомобиль, а в том можно. А в чем вопрос? А в чем тогда вопрос? его мне, пожалуйста. И он уже будет переоформен на меня. Мне не нужно ехать. Да у нас такая лабуда уже давно работает, но кто этим пользуется? Вот мне скажите, пожалуйста. Слышите ну, меня? Ну скажите мне, пожалуйста. возьмем по-другому, возьмем автосалон новых да автомобилей. Да возьмем, давайте по-другому возьмем. Слева возьмем, справа возьмем. Я отвечаю вам, чтобы вы чуть-чуть поняли. Возьмем автосалон да? с новыми автомобилями, не БУ. Берем да. там дилера БМВ, Я захожу на сайт, его покупаю, мне привозят. Он уже переоформлен на меня, у меня есть номера. Все, я сажусь и еду дальше, куда мне нужно по делам. Я не буду ехать в полицию и переоформлять на себя автомобиль. Он уже переоформлен на меня, потому что у нас есть такая возможность. Возможность через личный кабинет. Вот верите? Вот честное слово. Сейчас забью и посмотрю, можно ли э, на Украине дистанционно получить номера. Да, можете вот прям зараз вас, это честное сделать. Честное слово. Можете, а? можете прямо сейчас это сделать? Не, не могу, у меня другого нету. Газета. Давайте я еще посмотрю, есть, есть ли голосовой ввод здесь. А ну, сейчас зайду, посмотрю, если сумею включить, чтобы автоматически... <как> так, а еще и растаможка у нас есть через телефон, прикольно. Так. вообще все. Народ без страха. Э, услуга переоформления автомобилей и покупки доступна для легковых автомобилей, мотоциклов и мопедов. В этот список не входит пассажирский транспорт ну, и грузовой, но ну, это логично, в принципе. А сейчас я попробую включить вам так, чтобы оно прочитало. Не, не включу вам, нет у меня такой возможности. Позаводите сами, посмотрите, почему нет. Да, посмотрю, конечно. Ну... Просто покупка автомобиля, это такое. Так я, Ой, смотрите, бог. я не утверждаю, что лучше поехать вживую посмотреть бэушный автомобиль, там взять экспер, эксперта и посмотреть на него. Я не об этом говорю, я говорю о том, что у нас есть удобство. То есть, и если то я ли? покупаю автомобиль, вот, он сразу на меня переоформлен. Мне не нужно там ездить в полицию 10 раз переоформлять, номера заказывать и так далее. Это сразу все происходит в один клик. Вот так вот. Хорошо. Все. Я услышал вас. Я посмотрю, посмотрю. Хорошо. Удачи вам. До свидания. До свидания. Искусственный интеллект.